вообще? На реактор ядерный вроде бы. Какое? Это труп, надо изменять все. Ой-ой-ой, какая тут радиация высокая. Блин, это же еще у меня на крышу лезть. 10 тысяч миллирентген в час. Бежим. Ой-ой-ой, труп. Ой, Саша. О боже мой, какая тут радиация. Ну блин, его надо еще спасти, проверяем на чувственность. Быстро уменьшим связь. Все, погнали. О боже, у него тут такая радиация, его надо срочно в медсанчасть. Блин, у нас что, новый пациент? Что с ним такое?